Так, да, ну а картину, як ми зняли, це ж практично за затислий проміжок часу. До 20 скільки у нас вийшло? Ну, 24. Ну я взагалі на самого початку проїхав вже, цілий місяць там пробув в готелі. До речі, персонал як вам там. Думали? Ну це з рибалкою. Це сім'я, мені кажеться, взагалі для нас була. Немножко скандальна, немножко. Ну, не знаю, мені запам'ятали, звісно. очень хорошо. Я, я, бы вернулась туда с удовольствием. Отель чудесный, да, да наш нет, визит? у меня вот полное ощущение, что это какой-то пионерский лагерь был я приехала, не хотела уезжать, помнишь, у меня еще была возможность метаться между сериалом своим и а вашим вот кино а Не отказалось от сериала я было лучше смотреть кино я осталась с вами просто, и для меня это было такое счастье а, помнишь тот момент, когда я хотела уезжать, а мне сказали, ну ладно, можешь остаться на пару дней, только сейчас мы поедем с тобой, зайдем, у нас есть одна встреча, нужно посмотреть кино, заехать в кинотеатр. Я вообще не в курсе абсолютно. Еду в кинотеатр, захожу с Агнатушей, он полный просто журналистов. Я захожу и смотрю огромный экран, и Пан Ленартович. Я дергаю Александра, говорю, он такой, да, да, я знаю. <смех> <смех> У меня челюсть упала, я села, и чувствую себя как школьница такая. <laughs> На все это смотрю, мало того, закончился фильм, я все еще в шоке, <laughs> просто в диком таком состоянии, я не понимаю, что происходит. Зажигается свет и господин Натуша приглашает и меня на сцену. Я уже в красных пятнах. Я этого не ожидала всего. Все этой всемирной славы. Я не ожидала, что я буду сниматься с такими метрами. Для меня, конечно, погружение в атмосферу большого кино – это что? После всех моих телевизионных Большое маленьких кино, проектов, такой, да. маленьких и не очень маленьких, но телевизионных для меня, конечно, полный метр – это вау. Спасибо.